Yeah.
ребят, морячки, это не тот концерт. Мы сегодня приехали без басиста, поэтому нам поэтому мы поклажаем. сложнее, чем обычно. Вы нас поддержите, вот, мы все равно врубим сейчас. Дайте просраться, вот. Вот, и еще мы, конечно, декнем выступление наших англичан любимых. Мы думаем, что они дадут просраться ко всем. Да. Я по-английски не умею. Все, сейчас пойдет всяких. Включите мне, да. Первая песня группы Террор называется Keep Your Mouth Shut. Это песня о том, что некоторым людям надо закрыть свой рот и дать путь другим людям, которые хотят развиваться. И что-то сделать в этой жизни. Второй микрофон опять пропал почему-то. По-английски я могу сказать. 10 green bottles hanging on the wall. 10 green bottles hanging on the wall. If one green bottle should accidentally fall, there will be 9 green bottles hanging on the wall. Молодец! Ну что, давай. Террор. Следующая песня очень известной группы Dance Before Dishonor. Это песня о настоящей дружбе, о братстве, о честности и вере в друг друга. Friends, family, forever.
благодарность организаторам за то, что они сделали этот концерт. Большой респект. В общем, мы надеемся, что все у них, это их первый концерт, и что последует еще, и что у вас начнется развитие сцены липецкой. Все, готовы? Всем спасибо за такой прием. Встречаем Конрада